Ну что, друзья, товарищи, автомобиль Шкода Йети по низу рынка. Самый низ, ниже некуда. И в этом видео я вам покажу, как надо выбирать автомобиль и какой автомобиль брать себе не надо. Не повторяйте это дома. Самый минимум этого автомобиля стоит сейчас на Авито 320 тысяч. Этот куплен за 300 тысяч.